Всем привет, ребята! Сегодня у нас уже 1 мая. Я уже сходила в церковь. И завтра у нас уже Пасха. Вот такая вот Пасха у нас. Покрасили яйца. И там открыли вот эту вот Пасху. Одну скушали. Но еще не всю, правда. А вот эту вот мы светили сегодня. Вот. Так что с наступающими вас праздниками! Дай-ка вот фоткай или снимай, Ну. а я дай через этот. Получилось? Не видно. Не видно? Карте не видно. Я это напустила. Нет. Лиля, погоди. Улыбнись. Чуть чаще. Пошли? Пошли. Кто платье? Давай чуть. Всем привет, ребятки! Значит, купила я новый ремешок для своего браслета. Вот такого цвета. По мне так очень стильно смотрится. Ну, такие вот именно резины, ну, силиконовые, да, скажем, мне удобно носить, чем, например, там железные вот эти вот, да, ну, натирают руку. И цвет очень выбрала такой, ну, мой любимый сиреневый, фиолетовый. Вот, так что обновочка у меня теперь и недорого стоит. Такие вот дела. И, кстати, с наступающими всех праздниками. У нас уже сегодня 8 мая, завтра у нас 9 мая. Пойдем на парад. Буду, если что, показывать, если что-то будет интересное. И вот так вот он смотрится на ручке. Мне, например, очень нравится. Так что, если будут фотки в Инстаграме, будет уже новый ремешок. Класс.
Всем доброго денечка, ребят. Всех с праздничком. У нас сегодня 9 мая. Вот такая вот прекрасная солнечная погода. Всем желаю счастья, крепкого здоровья, вот такого вот светлого, ну, почти светлого, с облачками неба. Не знать никаких проблем, бед, чтобы в доме было все хорошо. Еще раз с праздничком вас. Ну, а мы сегодня, наверное, в такую погоду пойдем гулять. Буду брать вас с собой. Вот, у нас в городе начало все цвести. Тюльпаны, деревья. Очень здорово. Всем хорошего настроения.